РЛски до с 400 з'явилося відео, як наші сили оборони зуміли ліквідувати радіолокаційну станцію до цього дивізіону С-400. Що цікаво, що вони самі ж росіяни, потім коментували і коментують с 400 як, начебто, металобрухт, і пишуть дуже добре, що нам вдалося його втюхати туркам. Чи справді С-400 це занадто розрекламована річ, ніж є насправді? Ну, уничтожать, ну, С-400 это хорошо покрашенный С-300, это уже все прекрасно поняли. Россияне, как всегда, выделили миллиарды на разработку новой системы, естественно, их разворовали, перекрасили С-300, там половина вообще блоков это С-300, то есть и пусковая установка, и там система наведения, некоторые даже локаторы есть, ракеты у них Сделали чуть э, с большей дальностью, чуть точнее, но не более того. И вот э, эту С-400 пытались втюхать, э, действительно именно втюхать. Почему? Потому что продавали тактико-технические данные, а не сам комп. А То э, э, после того, как разобрались э, вооруженные силы тех государств, которые начали ставить их на боевую дежурство, что это просто фильки на грамотах, и не более, более того, эти ТТД, потому что они не соответствуют абсолютно ни, ни, ничему, начали отказываться. Либо отказываться, либо по условиям контракта пыляться. Как вот у турок С-400 пылится, и в конце концов, я думаю, мы ее получим себе. Будет у нас дополнительная С-300, будем работать против россиян этим же комплексом. Вопрос в том, что э, нам э, однозначно их надо уничтожать. как бы они там плохие не были, то есть это, это, не, это, не, развлек... это, это не новый не ноу-хау какой-то, не, не, не вундервафля э, очередная как российская. Нам все равно надо их уничтожать. Механизмов уничтожения много. Начали сейчас работать э, те же F-16 э, Хармами. Э, это уже видно, кстати, это может быть тоже был удар Хармом. Или, или Хаймерсы. «Хаймерсы» также выполняют э, задачу при э, определении точном определении расположения э, локатора. Локаторы, в основном, если становятся в боевой, на, на боевой дежурство, они уже не двигаются. То есть стационарная цель, э, если до нее можно достать, она уничтожается. Но оптимальный вариант локатору, у, локатор уничтожать противорадиолокационной ракетой «Харм», которая у нас есть э, и она работает уже третий год по большому счету, а 16 еще может работать на, на много эффективнее, потому что летчик принимает решение, иногда даже перенацеливает ракету при после выполнения пуска. Пане Романе, і Курщина, що відбувається на Курщині, знову ж таки самі росіяни пишуть, що просування сил оборони України продовжується звичайно ж не такими темпами, як були на початку цієї операції. Це ж очевидно і зрозуміло, Ми з вами про це поговорили. Але ключове, звісно, ж знову ж таки річка Сейм і є кадри, як знову ж таки намагалися росіяни. Та й спородили понтонну переправу в районі на населеного пункту званної, ну і довго вона не пробула. Якусь техніку спробували перекинути. В кількості одна одиниця згодом цей понтон, до речі, дуже чітко, якісно було рознесено. работа, скорее всего, хаймерсов, либо со самолетов, то есть зависит. Сейчас у нас примерно боевые части по некоторым э, позициям примерно одинаковые. То есть та же, те же 90 килограмм боевой части в некоторых ракетах хаймерс, они же в GBU-39, 90 килограмм, ну и так далее, и тому подобное. Причем э, унифицированная боевая часть, и э, по, ползрыву взрыву уже точно нельзя определить, с, че, с чего отработали, авиа авиация или э, пустовые установки. Но, тем не менее, выполняется боевая задача. Это как раз вот это тот оперативное окружение, тот котел, в который мы загнали россиян, прижав их к себе. Они пытаются усилить сейчас эту группировку. Не уходят, пытаются усилить. То есть пытаются двигаться с правого берега на левый, увеличивая количество определенных средств на левом берегу. Но это, это для нас, в принципе, будет будущий ленд-лист. Почему? Потому что как отрабатывать по мостам? Мост быстро ставится, вопросов нет. Несколько часов они этот мост могут поставить, но несколько секунд и его нет. Вот в таком режиме, как мы сейчас видели, так оно и будет продолжаться. Ну а сейчас уже наша операция на Курчине, она переросла в сковывающую. Это уже можно точно говорить на 100%, потому там большого продвижения и не должно быть. Сковывающая операция вытаскивает на себя, у нее основная задача, вытащить на себя большее количество резервов, что сейчас уже и сделано. Больше 50 тысяч россиян на этот, в этот район отправлено, войск сковано, и дальше у нас задача будет удержать этот плацдарм, выбрать лучшую позицию для обороны, и в тех местах, где россияне будут нам позволять двигаться, только там двигаться. Если нет, то сковывать их, то есть постоянно постоянном движении в определенных моментах, даже в режиме таком активной обороны, заходя, отходя, двигаясь. То есть эта задача будет стоять. И вот я думаю, несколько месяцев мы ее точно будем выполнять по этому направлению, пока не решим вопрос по Восточному фронту.